Дорогие братья и сестры, за сегодняшнее прекрасное собрание. Хорошее слово сказал брат, как раз по сердцу. Он бывает, приходишь в собрание, слово звучит, и оно как раз для тебя, для твоего сердца, для того, чтобы ты прошел это поприще. один брат говорил, Пеновский, кажется, говорит, даже служители попадают в какие-то тяжелые ситуации, и они как на ринге, они не могут сориентироваться, когда им тяжело, когда один удар, второй удар, но когда приходит другой брат и поддерживает, под, подсказывает, то человек э, понимает, что э, есть на что опереться. Слово, оно по-другому звучит, слово, оно звучит как свежий, елей. И иногда мы, почему мы приходим в церковь, в собрание, для того, чтобы... Подкрепиться словом Для того, чтобы оно обновилось В наших сердцах Аминь. Чтобы мы могли твердо опереться на это слово Потому что оно Знаете, даже апостол Павел пишет К посланию, Он говорит, возбуждаю ваш чистый смысл А что он говорит, Засорился чистый смысл? Да, да, засорился от вот этих ветров, от этих волн, которые приходят в нашу жизнь, от этих неприятностей. И Христос, когда смотрел на учеников, говорит: "Горе к живущим на земле, ибо я видел дьявола подчас неба". Помните, как в лютой ярости горе живущим на земле. И сегодня мы верующие, которые принадлежим к Господу, к Его эм, народу, и мы сегодня под покровительством Господа. Мы приходим в церковь для того, чтобы обновиться, укрепиться получить силы и идти дальше. Еще кого-то поддержать. Слава ему. Также аминь. Пророк Иона. И было слово Господня к Иону, сына, сыну Амафеину. Первая глава. Стань иди в Ниневию, город великий, проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня. И встал Иона, чтобы бежать в Фарсис от лица Господня, и пришел в Иопию, и нашел корабль, отправлявшийся в Фарсис, отдал плату за провоз, и вошел в него, чтобы плыть с ним в Фарсис от лица Господа. Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря, и корабль готов был разбиться. И устрашились корабельщики, и взывали каждый своему Богу и стали бросать море гладь с корабля, чтобы облечить его от нее. И он уже спустился внутрь с корабля, лег и крепко заснул. Пришел к нему начальник корабля и сказал ему, что ты спишь? Встань, возовик к Богу твоему, может быть, Бог вспомнит о нас, и мы не погибнем. И сказали друг другу, пойдем, бросим жребий, чтобы узнать, за кого постигнет нас, это беда. И бросили жребий, и пал жребий на Иону. Тогда сказали ему, скажи нам, из за кого постигла нас эта беда? Обратите внимание на эти слова. Какое твое занятие и откуда ты идешь? Идешь ты. Где твоя страна из какого ты народа? Братья и сестры, вот эти слова, которые сегодня я зачитал, это произошли с таким прекрасным человеком, это был пророк Божий, это был человек, который э, не условал господне И вот однажды ему пришлось не послушаться Господа. Просто не послушаться, и все пошло как-то не так. Он даже не просто не послушался Господа, он отступил от Бога, и он стал отступником. Он не послушался Господа, он отступил от Бога, и он стал отступником и противником Бога. То есть происходит некоторые этапы в жизни. И сегодня мы, когда читаем эти места священного описания, мы видим нечто. Обратите внимание на, на ситуацию, которая была море. Они так, знаете, удивились, они так э, сколыхнулись, эти э, мореправы лавателя, а что у них первый раз шторм произошел в жизни. У них штормов было таких полно. Но я так думаю, что там какое-то, как сегодня брат говорил, сверхъестественное произошло. Может быть, эти навигационные приборы не так показали, шторма не должно быть, все должно быть хорошо. И вдруг произошло, что у них такой получился переполох. Они видели, что что-то страшное такое происходит, и они начали бросаться в крайности. Что делают моряки? Они выбрасывают груз. Потому что они несколько месяцев они не собирали этот груз, может год собирали, чтобы повести в другую страну продавать. Сколько труда было вложено. Они собирали этот груз, они собирали все, начали бросать в море и ничего не могут понять. Что-то происходит. И знаете, как опасно для нас, для людей быть отступниками. И сегодня Иоанн, оказывается, стал отступником. Он отошел от Бога. И когда мы верующие люди, то в круг жизни происходит. Благословение. Благословляет Бог род, благословляет детей, благословляет все. А когда мы делаемся отступниками, что происходит? проклятие. Проклятие. И Иона, который стоял на том месте, он не просто был <coughs> уже противник Богу. Вот эти люди, которые были с ним, оно пришло уже на их... От этого, от этого человека пришло уже э, как бы проклятие на них на всех. Выбрасывают все, бросают, что делать, не знают. Друзья, как опасно. И апостол Иоанн говорит, говорит, они вышли от нас, ибо не были наши. Из от того, что и открылось, что они не наши, они вышли от нас. И дальше написано, и они антихристы. И знаете, когда мы смотрим на это места священного описания, мы видим, Господи, не дай нам быть, проходя долиною тени смертной, проходя долину эм, скорбей, переживаний, не сказать, Господи, Ты виноват. Ты виновен, я буду все делать против Тебя. Вот это самый опасный путь. И знаете, написано в Писании, когда евреи проходили этот путь, то написано, не ожесточите сердец, как день испытания. Можно ожесточить сердце. И как сегодня брат сказал, что Бог сверхсилы не дает. А если и бывает чуть-чуть сверхсилы, то Ангел Божий помогает. Ангел Божий, кто замечал, друзья, может кто-то проходил эти ситуации. Тяжелый путь, тяжелые переживание путь. Не знаешь, что делать, и выдерживаешь, раз сон тебе пришел. Тебе сон, разумительный сон. Понимаете, ну не всегда мы слушаем это все, Братья, и, и Христу сам. Помните, как Христу? Ангел сам пришел. И подкреплял его. И вот вот такие пути мы проходим, братья и сестры. И Иона оказался, он вчера, может быть, позавчера третьего дня был дитек, уже столом отступником, и проклятие прошло на весь корабль. Корабль. <coughs> Проблема. И знаете, когда мы читаем эти места священного описания, мы видим, что, что здесь... Происходит. Здесь люди, помните Корей? Это Корей, он, кажется, был священником. Ну, он служил в храме. И что про когда он отступил? То проклятие пришло на всю семью. Там земля отвергла уста свои, помните, и поглотила всех. И детей, и жен, и, и всех. Как? Господи, почему? Потому что от нас зависит, от твоего и моего хождения зависит. Зависит и наши дети. И наши внуки, и будущее поколение. Если, как сегодня сказано было, мы не сдадим экзамен в нашей жизни, вот сегодня, завтра, мы не сдадим экзамен, этот экзамен, это наше отступление пойдет по всему роду. Под проклятие всего рода. Братья и сестры, почему мы, когда проходим эти поприща, очень много Бог дал нам инструкций к испытанию. Очень много дал. Показал примеры, облако свидетелей показал. Он нам, проходите, идите, но надейтесь на Господа. Пройдете. Знаете, не можешь пройти, пролезешь. Но главная цель, что Иисус Христос. Братья и сестры, ни в коем случае нельзя обижаться, ни в коем случае сказали где-то, мы люди, мы не можем не бодрствовать, сказали не тогда. Но каяться, остановиться и, Господи, знаете, когда Бог интересное место списали, может я в следующий раз говорит, э, говорить, но меня так они задевают. Знаете, вот эти слова простые, которые говорили верующие люди, которые проходили сильное поприще, например, например Иона. Иона, который проходил такое поприще тяжелое, отступил от Бога. Потом Господь допустил Господь, что его там рыба большая проглотила. И он в очереве кита вот эти слова сказал, что обещал исполнить. Вы знаете, они были особенно наполнены, эти слова. Вот эти слова, когда человек кается, просит у Бога прощения. Один может попросить и пошел дальше грешить. А другой с такими слезами просит, с таким благовением просит, что небо радуется. Два, два, раза случая. И нужно было этому, этому парню, который, который был уже отступником, который пострадали эти мореплаватели, корабль чуть не пострадал. Бог его в чрево кита, три дня, три ночи просидел там. Представьте, а потом вот эти слова сказал. И Бог иногда нас доводит до, таких, до, такого, до такой кондиции, чтобы мы сказали эти слова чистой совестью, открытым сердцем, чтобы, знаете, хоть они тихо сказаны были, хоть они, знаете, не так, но они отглубляют. Что сказал разбойник на кресте? Что он сказал? Ну, мы, наверное, дернули его за ногу. Ты не такаешься. Ты не так говоришь слова, а он от чистого сердца говорит. Он никто ему не учил. Он говорит, ну, Господи, подмени меня, когда придешь царство твое. Это были слова чистые, чисто, а чисто сердечно. Ныне же будешь со мной, говорит, сказал Христос. И когда мы читаем эти места Священного Писания, мы подходим до такого момента, что Иона, когда, его, когда, когда сам начальник корабля, капитан спустился. Он бы спустился, ну мог бы у него там помощники были. Они а ничего не могут понять, что случилось. И он сам спускается, и он увидит, как груз выбрасывает, и он увидит, что корабль терпит. Он, он, люди паникуют, люди взывают Бога, он пошел спать. Он пошел спать. Ему, знаете, спать хочется. И это все видели. Я думаю, что эти люди видели на, на, на такой, ну, странности этого человека. На странности человека, как он себя ведет, не так, как все. И знаете, когда начальник корабля, я думаю, они уже там стояли, беседовали, говорили, слушай, что-то этот, этот тип ну, как-то непонятно ведет, все паникуют, что-то непонятно, а ну давай его сюда. И когда он вышел, они бросают жребий, и обратите внимание, за кого нас постигла эта беда? И жребий падает на Иону. Они бросают жребий, подтверждение слов, их подозрения, сверхъестественные ситуации, которая случилась, и жребий падает на этого человека, который они думали, интеллектуально ин, ин, mm -hmm. предчувствовали, да. И смотрите, братья и сестры, и этот человек, отступник, этот человек, который, который отошел от Господа, стал противником Господу, он стоит перед язычниками и исповедуется, и рассказывает, кто он такой. Дошел человек. Дошел человек до такой кондиции, но Господь показывает этот постепенный путь его как бы, как бы для того, чтобы этот человек, он, он достичь его сердца. Что Бог делает, чтобы достичь нашего сердца, друзья, некоторые ситуации в жизни. Чтобы вот эти слова, которые он сказал, они были от чистого сердца сказаны. И Господь делает чудо. Когда мы читаем эти места священного Писания, мы видим э, такое. Смотрите, что говорит. Когда сказали ему, скажи нам от какого, за кого постигла нас эта беда, какое твое занятие, откуда ты идешь, э, идешь ты, где твоя страна, из какого ты народа? Все, все. И вот эти слова они как бы ближе и ближе подкрадываются до сердца Дитя Божьего. Для ближе и ближе, и он стоит. Он стоит, этот человек видит, они сказали, слушай, ты, ты, ж не мог раньше это сказать. Ты не мог сказать, ну просто этот не выбрасывали, что ж ты? И он, он говорит, и он сказал, я еврей, что Господа небо и Бога небес сотворишь море и сушу. Все, <клёх> попали в цель. Есть человек, который пришла причина. И знаете, когда мы смотрим эти места Священного Писания, мы начинаем разбирать, Господи, что же это человек? Что это человек? И для нас Старый Завет это был как образ, чтобы мы не были похотливы на злое. Чтобы мы не были тем ионой. Чтобы мы были людьми тем, которые, знаете, вот не попадали в такие ситуации. Я уже не свои любители в таких ситуациях попадать. Попадал. И еще сейчас меньше попадаю, друзья. Но, знаете, Господь, когда проводит через эти трудности, ну, ты по особому видишь Господа, по особому видишь Господа. Его, его намерение к нам, его милость, его любовь, она обновляется в жизни нас. И он задает такой вопрос. Какое твое занятие? Какое наше занятие должно быть, братья и сестры? Вообще мы думали, мы, мы верующие люди. Какое наше занятие? Чем, вот, как вы думаете, когда-то Христос, когда э, и шел на, по этой земле, Он готовил себе хорошую команду апостолов, чтобы в конце своего служения он сказал, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие, восхитительство всем народам. Проповедуйте Евангелие, восхитительство всем народам. Проповедуйте Евангелие к покаянию, чтобы народ не Вот это главное поручение Иисуса Христа. Вот эта группа людей, она потом пошла и перевернула весь мир. И вот были ли испытания? Были, братья и сестры. Подходит один ученик до Иисуса Христа. понимает, что нагрузка тяжелая, дома проблемы, кто-то умер, он говорит, ну, позволь мне пойти отца похоронить. Христос говорит, это 9 главе от руки, говорит, помните, предоставил мертвым хоронить своих мертвецов. Тяжелое слово. Очень тяжело. Другой подходит, говорит, помоги, разреши мне пойти проститься с моими. Проститься. То есть уже группа пошла до Христа. Уже все. Главное, оставляют второстепенно. Я представляю, если бы они пришли туда домой, сказали, слушай, да ты все к Турец, да куда ты идешь? Собрались бы родственники, начали бы обработать. Да ты нашу веру оставил иудейскую. Да ты, вот, ты вот, вот такой, вот такой. И он, они бы пересилили его. И он говорит одному, говорит, когда взялся за плуг и все назад, потому что он хотел спроститься не для Царства Небесного. А первым он говорит, идти проповедуй Царство Небесное, а мертвым предоставил хоронить своих мертвецов. Христос такие слова сказал, что они приводят, вы знаете, в понимание, в трепет, Господи, в ясность, в трезвость людей. Это Христос так сказал. И самое этими словами он сказал первое, что происходит напряженность времени. Такое напряженное время, нельзя упустить это время, надо быстрее, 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 быстрее учиться и идти проповедовать, потому что надо и там спасти, и там, и там, и там. И знаете, когда мы читаем эти места священного писания, он задает этому человеку, эти язычники, которые богам молились, он говорит, говорит слово, говорит, говорит, какое твое занятие? Братья и сестры, сегодня мы должны задать вопрос, какое наше занятие вообще, чем мы занимаемся? Чем я занимаюсь в церкви? Какое мое служение? Что я делаю? Что, какое льто я приношу э в собрание? <doblarly> <nossa> я замечаю те церкви, в которых очень сильно налажена налажена ну, структура. Э э э э Пробует Евангелие, ходатайство, душепопечительное, попечителя, группы какие-то. Они быстро растут, братья и сестры, быстро растут. И знаете, мы смотрим на эти вещи, которые видим, там вот, и спасение церковь. Знаете, есть вещи, которые, ну, которые задают конкретно, каждый задает вопрос. Какое наше занятие? Один внук пришел до дедушки и говорит, дедушка, а чем ты вообще занимаешься? Он говорит, я жду Господа Иисуса Христа, а между этим я шлю обу людям. То есть главная цель, я жду Господа Иисуса Христа, это все такое, знаете, как второстепенное в жизни нашей. Дальше задают вопрос. Откуда ты идешь? Откуда ты идешь? Знаете, есть такое слово, откуда ты идешь, Куда мы идем, братья и сестры? Мы всегда замечаем, что верующие люди, они обязательно откуда-то идут и куда-то приходят. Люди постоянно движутся. Они с точки А в точку Б. Но сегодня есть как бы духовный смысл в этом вопросе. Куда ты идешь? Потом откуда ты идешь? Где твоя страна? Куда ты идешь? Он задает вопрос, куда ты идешь? И Иона должен был ответить, куда он идет. Он и ей плывет на моря. Он оставил слово Господне, плывет, там, в Испанию для того, чтобы устраивать свою жизнь. Что-то оно не так не клеится. К воле Божьей оно не клеится. И когда мы смотрим некоторые места Священного Писания, то мы видим, нам открывается, знаете, цель человека, куда он идет. Например, шел один человек из, Иерихон, из Иерусалима в Иерихон. Вы замечаете, что какая-то тут стыковка, не стыковка. Про образ Иерихона это вопрос как бы плоти, а Иерусалим это духовно. Ну что он не написал из Иерихона в Иерусалим? Ну это духовные вещи, все хорошо. И из оттуда идет вот туда, вот туда, в те места, где приходит проблема. И попались ему разбойники, его побили. Побили. И знаете, мы иногда ну, так понимаем, есть какая-то ну, смысловатая нагрузка. Почему? Почему сегодня верующие люди и шел? Помните, апостол Павел, он и шел, бежал, спешил куда-то в Дамаск. Для чего? Цель его была? Вязать и из тюрьмы бросать, вергать верующих людей. Но когда он встретился со Христом, его пути тоже были в Дамаск. Ну, в Дамас, там, где уже братья его ждали, где церковь его ждала, где у него проходила путь очищения. То есть сегодня верующие люди, куда ты идешь, куда вопрос, куда направляется наш путь? Знаете, мы когда-то, я помню, к первому вопросу проповедь, слово Божие, которое Бог нам дает, мы должны проповедовать. Но еще добавить к этому, что у нас должна не просто проповедь Слово Божье, мы еще должны быть готовы благовествовать мир, обувь. И должны, должны готовы быть правильно, правильно, чтобы сердца наши были очищены, чтобы проповедовать людям чисто Евангелие. Я помню, однажды не всем а должны проповедовать. должно, знаете, как очищена быть душа. Помню, я в Александр уехал на село там недалеко. Александр, когда сестер, там было собрание. После собрания, центральное было собрание по группам, я ехал туда. И смотрю, один парень идет. Он любил выпивать, но, слово Божие знал, он был в Бабинской церкви и приехал к нам, и он сильно запоил. Приходит, а потом запой, приходит, запой. И я говорю, сейчас он возьми меня, возьми меня, я хочу, куда ты едешь, и я с тобой поеду, там слово, слово Божие буду слушать. <свист> ну, смотрю, он идет. Я говорю, садись, поехали. Ну, сели. Приехали до этих сестер, соседки вышли, э это сестры Таня, она вышла, мы там стоим, и во дворе, не помню, только начали, приехали, только собрание началось. И он как начал проповедовать, как я не могу остановить его, проповедует так что я слушаю, что такое, смотрю, а его развезло, он выпивший, и его как развезло, и он как начал проповедовать. Я говорю, только и уже отводить. не становится, проповедь идет такая. Они же видели, что с парнем что-то происходит. Не то они заметили. И вот вам Евангелие. Вот вам Евангелие написано, если свет в тебе тьма, то какова же тьма? Если я привез этот светильник, а он несет тьму, то какова же тьма? Но <клышко> я говорю, «Толик, тогда больше от тебя брать не буду, если ты не остановишься. Ты, ты ж, выпил, что ты не сказал, что он перед этим, для того, чтобы, ну, где-то дал, и тут я вот встречаюсь, он сел, я не заметил, что он выпивший. Пока я доехал там 4-5 километров, его развезло. Успел, там поговорил, его развезло, и он проповедь. Друзья, что это за проповедь? Люди покаются. Никогда не покаются. Люди наоборот скажут, лучше не приезжать, если вы такие верующие. То нам надо быть аккуратны, братья и сестры. Почему? И Христос говорил о том, чтобы мы были в чистоте, чтобы мы несли чистые вами, чтобы в этом слове была благодать Божия чтобы мы знали, что говорить, чтобы пришло то слово, чтобы оно пришло прямо в цель. Лук и Анафана не возвращался. Без чего? Без крови. А, прообраз. Говоришь слово, оно уже слезило человека. Все, он в уже карится. Понимаете, братья и сестры? А если нет, то это слово посеяно, он завтра или послезавтра завтра, или, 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 или третье дня покарится. Братья и сестры, дальше написано в Слове Господнем «Откуда ты идешь?» Мы говорим, откуда человек вообще может идти из Иерихона, из Иерусалима в Иерихон. С Дамаска одного, Дамаск другой пришел уже. Вы знаете, этот э, Закхей, так тут вообще, он бежал. Куда? Куда бежит этот маленький коротышка, начальничек? Он бежит увидеть Иисуса Христа. Его спросить, куда ты идешь? Он, самая большая цель увидеть Иисуса Христа. Слава Ему. Так он не просто увидел, на дерево залез на дерево и смотрел на Христа, чтобы глаза в глаза с ним встретиться, и Христос не просто не пройдет. И Христа, возможно, была цель не прийти в Иерусалим, просто так, а именно встретиться с этим человеком. Вот как-то у Бога по не так, как в миру, братья и сестры. И написано в Писании, для чего? Для того, чтобы встретиться со Христом, для того, чтобы это дитё, человек этот стал детем Божьим. Куда ты идешь, братья и сестры? Задаем всегда вопрос этот вопрос. Куда мы идем? К Господу или от Господа? Как люди иногда выходят из церкви и говорят, меня Бог оттуда вывел. Откуда? С церкви вывел. Что это за, за Бог? Какой это Бог? Какому служит Бог, что иногда Бог выводит церкви? Бог приводит церковь. Бог созидает церковь там, где звучит Слово Господне, братья и сестры. И мы благодарим Господа за вот этот остров спасения, остров, который Бог дал нам. Следующий задает вопрос, где твоя страна? Где твоя страна и из какого ты народа? И знаете, мы иногда задаем, и они задают вопрос, где твоя страна? Где твоя страна из какого ты народа? Такой интересный человек, что море, чтобы ты Богу служишь. Для них это был человек реликвия, друзья. И я так думаю, братья и сестры, мы тоже, мы тоже люди, люди особые. Особые люди, братья и сестры. Знаете, почему люди особые? Потому что написано, вы народ царственное священство, народ избранный, люди взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшее вас в чудный свой свет. И сегодня люди, знаете, там, где мы находимся, и мы должны находиться мы принадлежим, братья и сестры, знаете, что мы к особому народу. Евреи к евреям, те к тому, мы принадлежим к Божьему народу. И одно из мест Священного Писания написано, что мы нет теперь Елина, Елена, нет там помните, все во Христе одно. И одно из мест Священного, я не буду то место искать, а найду место, найду место, Откровение 5.9 Откровение 5.9 И поют Новую песню Говоря достоин ты взять книгу и снять с нее печати, ибо ты был заклан кровью своей и скупил нас Богу из всякого колена, языка и народа и племени. Вот сегодня верующие люди, мы приходят к нам, братья, другие, из других национальностей, и он говорит, вот, когда перед престолом Божьим стояли всякого народа, Всякий народ стоял перед Господом. Иисусе Христе нет ни Лена, ни Варвара, ни, ни другого. А у него один народ. Сегодня церковь бывает политизирована, политика. Политику, на какую ты можешь размовляешь, что ты там робишь? А дела. А дела какие. Подумайте, что, знаете, что говорит слово Господне насчет, на, насчет этого. Коринфянам 2, 12.20 я буду заканчивать, братья и сестры, время. Коринфянам 12, второй Коринфянам, да. Сегодня настолько бывает политизировано, что люди уже не, ну, не христиане бывают, а люди уже какой-то такой, знаете, нездоровый на, на, национализм. И люди, знаете, уходят в, в сторону и далеко отходят, отходят, забывая, что у них есть Апостол Павел обращается к Крымской церкви. Это другая церковь была. Это церковь другая. Галатийская, Римская. Другая церковь. Он говорит, из всех народов. И он когда встретился и увидел в Крымской церкви, какие проблемы были, он пишет, самое главное, язык, который Бог ненавидит. Я бы так сказал. Бог ненавидит такой язык. Ибо я его опасаюсь, чтобы мне по пришествии моем не найти вас такими, какими не желаю. Так такие, чтобы и вам не найти меня такими, каким не желаете, чтобы не найти у вас раздоров. Слышите? Раздоров. Вот язык, который Бог ненавидит. Зависти, гнева, ссор, клевет, ябед, гордости, беспорядка. Вот, говорит Господь, что Он ненавидит, чтобы церковь была едина. Он из всякого народа избрал в себе один народ – а он называется царственное священство. Люди взятые дело, дабы возвещать народ для какой-то цели, возвещать, что славу Господню. Слава Ему, братья и сестры, пусть Господь нас укрепит. Чтобы мы не стояли когда-то перед этими язычниками и не стыдились, и не краснели. Потому что они нам когда-то зададут. А ну дай отчет о твоем уповании. На что ты уповаешь? Откуда ты? Встаем туда, хожу, а что ты куришь а что ты пьешь? Я нахожусь в одном месте, работаю, э, ходят собрания. Матюком как пойдут, говорю, слушайте, а что ты делаешь? А что ты-то да, я не замечаю. Так а как? Это другая уже тема. Смотришь, говорит, человек говорит, в собрание пошли, там курить где-то начали. И знаете, иногда мы... А что это такое, братья и сестры? Что это такое? Это спасенное? Или это для начальника, или это для какого-то братья и сестры, вы. Он не имеет, имеет такое удерзновение, Вы, царственное священство. Народ избранный. Люди в уделе. Цель возвещать славу Господню. Пусть Бог был укрепить нас. Скажем Аминь. Аминь.